Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Максим Паламарчук, керівник Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Максиме, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня. Пане Максиму, мы видим, как в последнее время российская пропаганда наращивает различного рода провокации. Вот на днях стало известно, и они начали распространять информацию, что якобы украинские ДРГ зашли на территорию Российской Федерации, там чуть ли не в плен взяли какое-то количество людей, потом начали опровергать, сказали, что ДРГ уже вышло и так далее. После этого вот уже на протяжении последних 2 недель российская пропаганда раскачивает тему, что Украина чуть ли не на Приднестровье нападать собирается, чуть ли не Приднестровье планирует захватить и так далее. Как вы думаете, на что ориентированы вот такие ИПСО российской пропаганды, которые в последнее время распространяются? Не готовит ли Россия очередной казус белли? Ну, кажется, казус Белли готовится когда того, как война началась. Война уже по большому счету идет в том формате, который Россия способна вести. Я думаю, что как раз в значительной степени эти события связаны, ну, конечно, с продолжением попытки давления на наших западных партнеров, чтобы продемонстрировать, что Украина вот агрессивна, ей нельзя давать оружие, она там на кого-то нападет. Но я думаю, что основной адресат этих месседжей все-таки население Российской Федерации, которое все громче, все сильнее начинает чувствовать последствия войны, и у них все больше возникает вопрос, зачем ради украинских территорий лежить кучу своих солдат. Мгм. Ну вот когда говорим о казусе Белли, как раз речь идет о Молдове. Есть ли сейчас какие-то угрозы со стороны России по отношению к Молдове и правительству Молдовы, непосредственно Майи Санду, которая не очень нравится российскому руководству? И угрозы, конечно, есть, но они, скорее всего, не военного характера, потому что фактически всю зиму в Молдове проходят проплаченные митинги, в значительной степени проплачены. Понятно, что всегда есть какие-то недовольные, есть идейные борцы, в том числе и за русский мир, но в данном случае явно видны следы России. И явно есть попытка повалить правительство проевропейского президента, сделать Молдову горячей точкой, отвлечь внимание от Украины, с одной стороны, с другой стороны, создать какой-то определенный очаг новой напряженности, отвлечь наши силы от более опасных направлений. Мгм. То есть вы считаете, что ну вот со стороны Приднестровья Россия в ближайшее время нападать на нас не собирается? Мне кажется, смотрите, все-таки тот контингент сил, который есть в Приднестровье, те войска, которые там есть, ну, их, честно говоря, не слишком много и на Молдову, но если, условно говоря, представить, что они будут воевать на 2 фронта, ну, там не те силы, и нету реальных, учитывая, что фактически Приднестровье со всех сторон окружено либо территория Молдовы, либо территория Украины, то какие-то серьезные подкрепления туда попасть в принципе не могут. Мгм. Понятно, что желание большого местного населения Приднестровья воевать за имперские идеалы, брать Кишинев и тому подобное, ну, не наблюдается. Показательно, что самопровозглашенная власть Приднестровья в принципе, долгое время вообще не комментировала заявление Министерства обороны Российской Федерации, а потом сказала, что вот ситуация под контролем, ничего такого не должно произойти. Если мы помним, это уже не первое обострение, где-то летом, вроде бы летом прошлого года были уже там какие-то нападения украинских ДРГ на тот раз на Приднестровье, вроде бы какие-то теракты, но по большому счету эта история закончилась ничем. Мгм. Вместе с этим мы видим, как вот на внешнеполитической арене к
году уже широкомасштабного вторжения России в Украине мы видим, как выросла поддержка со стороны наших западных партнеров, но все же есть вот такие тезисы, когда вот мы обсуждаем поставки вооружения в Украине, недостаточное количество поставок, ну или более такое умеренное. Некоторые говорят о том, что не стоит предоставлять Украине, в том числе определенные аналитики, эксперты на Западе, что вот такое агрессивное, скажем, и активное предоставление Украине вооружения может эту ситуацию с еще большей степенью эскалировать на территории Украины и сделать Россию еще более агрессивной. Как вы думаете, вот такие тезисы, они уже нивелированы? То есть куда еще Россия может быть агрессивной? Ну, собственно, эти тезисы скорее, к сожалению, не могут быть полностью нивелированы по одной простой причине. Россия, хотя де-факто ведет войну против всего Запада, но, собственно, военные действия ведет только на территории Украины. То есть, возможно, совершенно у нее есть в запасе инструменты эскалации, даже не говоря уже о ядерной. Ну, например, тоже нападения на другие государства, пусть даже демонстративные. Конечно, можно понять озабоченность, почему Россия не хотят эскалации, но с другой стороны, тут есть логическая ловушка этих противников эскалации. Если вы не хотите эскалации, Россия угрозой эскалации всегда будет добиваться того, чего вы не хотите, того, чего она хочет. Потому что всегда можно сказать, что она будет эскалировать. Тут можно, конечно, призывать к умеренности, говорить о каких-то там, вот есть риски, но по большому счету, если ты поддаешься на шантаж, это больший риск, чем если ты на него не поддаешься. Мгм. А как вам, вот, кстати, какие вы выводы сделали для себя по последнему заявлению и выступлению президента РФ Путина, когда он вот час 45, если не ошибаюсь, проводил сначала исторический экскурс, потом вот эти нарративы, которые уже год он озвучивает: денацификация, демилитаризация, что во всем виноват Запад, что мы не воюем с Украиной, мы воюем с блоком НАТО, что мы ни на кого не нападали, мы применяем силу, чтобы защитить и так далее. Какие выводы вы для себя сделали с этого заявления? Что почерпнули между строк заявления Путина? Между строк, по сути, это и, как сказать, большая речь адвоката Путина защищает самого себя перед российским народом. То есть можно многое рассказать, то есть он пытается прямо, не отвечая, не говоря, какие, собственно, ему претензии выдвигают, отвечать на эти претензии. То есть все идет по плану. Ну, конечно, по плану, не совсем по плану, но это же потому, что мы воюем не с Украиной, а с Западом. Может, войны можно было избежать? Нет, войны нельзя было избежать, Запад же на нас все равно напал. Понятно, что никто на Россию нападать не собирается, но Путин пытается доказать россиянам, что если бы не эта операция, то война бы, условно говоря, сейчас велась бы где-то за Воронежем или под Волгоградом, что, конечно, абсолютная ерунда. И, Мгм. конечно, попытки как-то как-то это, говоря, там, условно, поддержать солдат войск агрессора, рассказывая, что вот им предоставят отпуска, и вот им создадут какой-то фонд, который поможет им в дальнейшей жизни. Это попытка успокоить людей, которые чувствуют экономические трудности, рассказать, что они уже все самое сложное позади, а мы на самом деле дальше будет лучше, и война не помешает экономике. Ну, короче говоря, это сеанс коллективного гипноза. Человек пытается убедить, что можно вести самую большую войну в Европе с 1945 года и при этом нормально развиваться как страна. Ну, Мгм. есть, конечно, тот, кто хочет обманываться, может обманываться, но в целом это скорее сеанс психотерапии, тогда, когда нужны решения, а не какие-то рассказы о том, что в будущем году мы углубим канал между Доном и Волгой. Мгм. Ну и, конечно, опять-таки, ключевой месседж это было
завуалированный ядерный шантаж путем выхода из договора СНВ-3. Но, опять-таки, тут реальность немножко подпортила эту всю бравурные ноты, потому что хотели выйти из этого договора на фоне успешного испытания тяжелой баллистической ракеты, которая должна была заменить еще советского образца ракеты, вырабатывающейся в Днепропетровске, которая по понятным причинам уже выходит из строя. Но это испытание прошло неудачно. Так что интервенция, словесная интервенция, которая планировалась, которая должна была подкрепить успешные испытания, оказалась потрясанием воздуха. Ну, то есть, де-факто, в принципе, этот договор и не работает, в котором приостановил свою деятельность Путин, потому что РДСМ, договор РДСМ, насколько я помню, он тоже еще 3-4 года назад при Трампе, если не ошибаюсь, также уже не работал. Нет, это в данном случае этот договор работает. Более того, даже после того, как Россия из него вышла, она де-факто продолжает, не работает только одно, это сведения, это взаимные инспекции. То есть, понятно, это снижает уровень доверия, но тем не менее Россия, по крайней мере, судя по заявлению, не собирается не увеличивать число ракетоносителей, она готова делиться там, информацией о пусках, предупреждениях. То есть, по сути, она продолжает исполнять большинство положений этого договора. Потому что очень хорошо грозить, но с другой стороны, такие движения ядерной державы не понравились даже не то что нейтральной Индии, но даже полусоюзнику, по крайней мере, дружественной стороне Китая. Кстати, давайте тогда, как раз вы затронули тему Китая, я ее хотела с вами подробно обсудить, учитывая, что совсем недавно самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заключил там договор с Си Цзиньпинем. Также раньше Китай объявил и представил, скажем так, свой мирный план по урегулированию войны в Украине. Они там встречались, представители китайского высшеполитического руководства с представителями российского истеблишмента и так далее. И предлагаю подробнее остановиться на действиях Пекина и попытаться понять, чего они добиваются и какая, в принципе, у них сейчас стоит цель. С одной стороны, они вроде как бы сохраняют нейтралитет, но с другой стороны, в своих действиях демонстрируют, что в какой-то степени находятся на стороне Российской Федерации. Можем ли мы вообще так говорить? Ну, конечно, Китай не находится на стороне Российской Федерации, Китай находится, как и большинство, на стороне Китая, по крайней мере, он защищает свои национальные интересы так, по крайней мере, как его видит руководство Китая. Но по принципу враг моего врага мой друг, учитывая острую конкуренцию Китая и Соединенных Штатов на международной арене, по сути, этот конфликт серьезно подталкивает Китая к так называемому пониманию российской позиции. То есть мы, с одной стороны, говорим про... Да, Китай не может говорить о том, что он не уважает территориальную целостность, потому что если основа тайванского вопроса, то есть, в принципе, это принцип территориальной целостности. То есть, по сути, Тайвань, как мы знаем, уже живет де-факто отдельно от Китая с далекого там, с 1949 года, уже изменилось несколько поколений людей там. И если Китай подрывает принцип территориальной целостности, то есть говорит, что ну, вот есть какие-то обстоятельства, и можно найти, то тут же возникает вопрос последовательности. Поэтому в данном случае Китай в не очень удобном положении. То есть, с одной стороны, он должен проповедовать те принципы, которые заложены в уставе, которые явно, очевидно нарушены Российской Федерацией. С другой стороны, по понятным причинам, он не желает поражения Российской Федерации. Он бы хотел, чтобы война закончилась скорее не тотальной победой Российской Федерации, но какой-то такой ситуации, когда боевые действия закончились, российский режим, по крайней мере, остался на таком положении, какое он есть сейчас,
И таким образом Китай практически не приложив усилий ослабит невыгодный ему мировой порядок, установленный в 1945 году, и измененный по результатам распада СССР, с одной стороны. Мгм. А с другой стороны, завершение военных действий снизит то экономическое давление, которое, собственно, они оказывают на Китай. Мгм. А как вам этот мирный план, который представил Китай? Вообще можно ли его назвать планом? Ну, внешне, скажем так, внешне там есть набор разных пунктов, Мгм. которые, говоря о мирном плане, мы можем говорить, когда есть, ну, условно говоря, есть какое-то действие, идет за этим действием другое действие, логично вытекающего из этого, из следующего. В принципе, в китайский документ есть набор пожеланий. Как из этих пожеланий сделать план, м, это сложно. То есть говорить, что это именно план, я бы не стал. Это скорее набор пожеланий. Мгм. А зачем, как вы думаете, они согласовывали его с Москвой, как я понимаю, с Киевом не согласовывали? Но очевидно, что они согласовали, насколько я понимаю, не уверен, по крайней мере, я так понимаю, что его видел во время визита министра иностранных дел Китая в Европу наш министр иностранных дел. Понятно, что если есть мирный план, который касается войны, которую ведет Российская Федерация, сложно его интерпретировать без встречи с Российской Федерацией. Но у меня такое впечатление, что по большому счету это цель реальная визита министра иностранных дел была не столько презентация этого мирного плана. Я не думаю, что китайцы наивные люди, которые считают, что вот до того, как появился этот план, так никто бы не мог бы разобраться, как закончить войну. Я думаю, что это скорее анализ, встреча со всеми сторонами, анализ их позиций и сбор информации для того, чтобы вырабатывать какую-то дальнейшую стратегию Ну вот собственную. просто интересно, вот в чем политическая философия Китая в данном случае. Вот я, когда читаю строчку одного из пунктов соглашения, там идет речь про уважение суверенитета всех стран, территориальной целостности и так далее. Потом они приезжают с этим планом там в Россию, обсуждают, не обсуждают, вот, и непонятно вообще, какая политическая философия Китая в данном случае. Ну, то есть они публикуют свою позицию для чего? Для того, чтобы ее обсуждать потом с какими-то третьими странами, если да, то с какими, то есть какая цель? Я думаю, что есть такое понятие положение обязывает. То Мгм. есть Китай, глобальное государство, фактически одна из двух сверхдержав, потому что по ряду причин Европейский Союз, который ну, де-факто является в определенном смысле это тоже сверхдержавой, не имеет военной составляющей, Россия, которая имеет военную составляющую, но не имеет экономической такой. Есть две сверхдержавы, вот происходит глобальный конфликт, который затронул весь мир, Мгм. вернее, крупный конфликт, который затронул весь мир, и если ты претендуешь на статус великой державы, ты должен что-то по этому поводу высказаться. Мгм. Это который публично высказал Китай. Ну вот совсем недавно американский CNN, даже на прошлой неделе, если не ошибаюсь, писал о том, что Китай рассматривает возможность предоставления России беспилотников, боеприпасов и стрелкового оружия для войны против Украины. А еще недели ранее Der Spiegel писал, что Китай может передать России 100 дронов «Камикадзе» уже в начале апреля этого года. Вы верите в то, что Китай может вмешаться в этот конфликт на стороне России? Эм, Честно говоря, я думаю, что скорее всего такое вмешательство прямо крайне маловероятно, потому что, опять-таки, если будет такое вмешательство,
Ну, понятно, что сейчас современными технологиями сложно сложно что-то скрыть, то понятно, что такое вмешательство нанесет колоссальный урон Китаю и на международной арене. То Мгм. есть, возможно, с одной стороны выдвигать мирный план, а с другой стороны поставлять оружие агрессору. Потому что, чтобы что-то ни говорил, очевидно, что боевые действия ведутся на территории Украины, и что напала Россия. То есть можно рассказать, что она напала обеспокоена из-за НАТО, но напала Россия. То есть, э, так что я не думаю, что Китай действительно перейдет без каких-то больших, прямо так срочно бросится поставлять оружие в Российской Федерации. Но с большой долей вероятности он продолжит ее такую непрямую поддержку, то есть он обеспечит ей рынок, он Мгм. обеспечит ей большое количество среднетехнологических товаров, которые ей уже не поставляют на Западе, но которые она уже не может произвести сама. В принципе, какой-то определенный показатель российского падения, еще пару лет новость назад, была я интересуюсь вопросом военного флота, и вот Китай поставлял России якорные цепи для тральщиков, вот такой небольшой корабль. То Мгм. есть, казалось бы, это не какой-то там спутник или что, но при этом Россия не может обеспечить производство такого, казалось бы, элементарного предмета, необходимого для обеспечения деятельности флота. Мгм. Так Ну что да, ну и плюс ко всему, я думаю, извините, я вас перебила, я думаю, что можно отметить и слова президента США Джозефа Байдена, который сказал, что в случае, если Китай будет поставлять России вооружение, будет немедленный ответ со стороны Соединенных Штатов Америки Китаю, что, в принципе, повлечет за собой усугубление отношений между Вашингтоном и Пекином, что наверняка Китай не хочет. Думаю, что действительно это тоже один из факторов. То есть, с одной стороны, конечно, пока Китай, ну на данный момент, Китай, получается, загребает жар чужими руками, то есть, да, США вынуждена помогать Украине, соответственно, пускать средства вместо тех боевых платформ, которые теоретически могли как-то повлиять на конфликт вокруг Тайваня, на сухопутные боевые платформы, на какие-то другие средства. При этом как бы агрессором является Россия, а Китай совершенно тут ни при чем. С другой стороны, я не думаю, что Китай заинтересован в прямом вмешательстве в войну, потому что действительно, если посмотреть даже увеличившийся его товарооборот России, то, условно говоря, он маленькая часть и торгового оборота только США, а целиком понятно, что помощь России в агрессии против Украины, которая создает угрозу европейской безопасности, повлияет на торговый оборот Китая с ЕС. То есть это может быть очень высокая экономическая цена. Мгм. Ну, вопрос Китая мы начинали с обсуждения мирного плана, который совсем они недавно представили, и которому, кстати, свой комментарий приложил и Нед Прайс, спикер Белого дома. Он сказал, что хорошо, что Китай заговорил, в принципе, о суверенитете и необходимости сохранения территориальной целостности других стран. Вот по поводу мирного плана, скажите, вообще может ли быть сейчас, вот на данный момент, какой-то мирный план по урегулированию этой войны? Он вообще реален вот на дипломатической, политико-дипломатической плоскости, или же все-таки эта война, она будет решена на поле боя? Эм, Я не думаю, любая война решается на поле боя в определенном смысле. То есть, когда говорят, что все войны заканчиваются переговорами, в определенной степени лукавят. Да, большинство войн заканчиваются переговорами, абсолютное большинство, Мгм. потому что так действительно происходит. Но эти переговоры оформляют ту ситуацию, которая сложилась на поле боя. Насколько мы видим, пока ни Россия, ни Украина не готовы признать, что они на поле боя ничего не могут достичь. То есть
Если мы посмотрим, то есть на данный момент я не думаю, что это возможно. Конечно, было бы возможно, если, например, завтра изменится режим в России, который действительно начнет думать не о каких-то имперских бреднях, а о интересах самой России, это целиком возможно. То есть Россию, по большому счету, очень легко завершить войну, отступить с территории Украины, и на том, вся война и закончится. Но честно говоря, по понятным причинам надеяться на такой исход, ну, мягко говоря, наивно. То есть, к сожалению, пока стоит ожидать, что боевые действия должны продляться, по крайней мере, до того момента, пока Россия не поймет, что она большего достичь не может. Потому что если мы опять-таки вернемся к известному посланию президента государства-агрессора, в нем вообще отрицается государственность Украины. И по сути не говорится о том, что ну, там нет постоянно, что вот мы заняли там наши исторические территории, и вот дальше нам больше ничего не надо, отстаньте от нас, и мы вам... Даже это, конечно, для нас абсолютно неприемлемо, но, тем не менее, в послании это не прозвучало. То есть, по-прежнему цель ставится о захвате всей Украины. Но при этом, в отличие от его предыдущих заявлений, в отличие от предыдущих посланий, к прямым угрозам он здесь не обращался. Тут есть, опять-таки, есть два запроса со стороны российского общества. Есть агрессивная его часть, которая требует доказательства величия России, пусть даже путем использования ядерного оружия и любых средств, потому что для них вот такие неудачи России – это крайне ужасно. С другой стороны, есть значительная часть российского общества и бизнеса, которая недоумевает, зачем это все, зачем эти все потери, страдания и ради чего. И, условно говоря, два этих запроса прямо противоположных Путин попытался удовлетворить их оба. Сделал такую интервенцию в словесную ядерную сферу, с другой стороны, успокоил, что как бы все будет продолжаться так, как происходит, худшего ничего уже не будет, ну и вот экономику мы поправим, вот мы будем торговать с остальным миром, кроме Запада, и у нас даже все станет лучше. И при этом мы видим, как Владимир Путин сегодня собрал вокруг себя, возможно, всех современных диктаторов, которые есть, и которые наверняка понимают, что если падет путинский тоталитарно-диктаторский режим, то им тоже придется нелегко. И в первую очередь в этом списке стоит Александр Лукашенко, который периодически там мотается в Москву и встречает у себя российских политиков в Беларуси. Это и в том числе режим Хомейни Ирана, который продолжает поставлять России беспилотники. И вот на Иране я бы хотела немного остановиться и спросить у вас следующее. Как вы думаете, о действии режима Ирана? Это исключительно какой-то коммерческий интерес, они продают вооружение России, или действительно они тоже видят для себя определенную угрозу в случае падения путинского режима? Это такая поддержка диктатора, или как вы оцениваете действия Ирана? В данном случае я не считаю, что они поддерживают из каких-то побуждений солидарность диктаторских режимов, потому что падение одного диктаторского режима отнюдь не обязательно означает падение другого диктаторского режима. У Ирана есть свои цели, свои задачи. Эти задачи частично совпадают, частично не совпадают с задачами России. Например, вот такой ключевой нюанс. Иран пытается стать ядерной державой, чего Россия принципиально не хочет. Потому что любое увеличение числа владельцев атомной бомбы нивелирует ее значение. То есть вы знаете, что публиковалось там огромное количество различных статей западных, в том числе с анализом, что Иран не просто продает беспилотники России, а за шахеды он получает некие программные разработки по ядерному вооружению со стороны России. Это невозможно? Я думаю, что это крайне маловероятно.
Дело в том, что Иран находится фактически в режиме санкций в оружейной сфере практически с момента установления нынешнего режима, то есть в конце 70-х. Мгм. По понятным причинам он заинтересован в большом количестве российских военных технологий, которые не касаются, то есть для него интересны и авиация, и, скажем, там, системы ПВО, то есть большое количество образцов, которые существенно важны для укрепления армии этой страны, но при этом далеко не касаются ядерной программы. То есть, по большому счету, снова-таки, были же осенью, если вы помните, разговоры о передаче баллистических ракет Ирану. Да. Эти разговоры, ну, по крайней мере, на данный момент пока не закончились ничем. То есть, по большому счету, мы имеем в виду взаимопомощь. У России, у которой не было беспилотников, получила иранские образцы, а Иран надеется получить от России те образцы оружия, которые нет у него. То есть, То есть это такое вин-вин отношение. да, да. Вопрос вин-вин это, конечно, дискуссионный, потому что рациональнее было бы не воевать с остальным миром, а развивать с ним отношения. Но в смысле, если вы уже решили воевать, то лучше, то действительно можно договориться с таким же режимом изгоем, как и твой, чтобы вести обмен. То, чего есть у меня, я тебе дам мое, ты дашь мне свое. Мгм. А с Александром Лукашенко уже, в принципе, все понятно для вас? Ну, тут как раз не все далеко не понятно, потому что э, опять-таки, при том цель Александра Лукашенко – выживание Александра Лукашенко. Я думаю, что в значительной мере визит в Китай был не для того, чтобы как помочь России или обойти эмбарго или что-то еще, а для того, чтобы заручиться поддержкой Китая на случай, если Россия проиграет, пункт первый, а во-вторых, заручиться поддержкой Китая, что Россия не решит заменить победу в Украине намного более легкой теоретической победой над Белоруссией. То есть, что мешает сейчас Российской Федерации, например, принудить Лукашенко к вхождению в состав российского государства? А у них же вроде есть уже какое-то соглашение союзного государства. Или Это вы вот имеете в виду полный аншлюс Беларуси со стороны России? Вот это все соглашение, вроде бы оно есть, но в реальности его выполнение, то есть да, если Беларусь его будет добросовестно выполнять, то где-то через 15 лет действительно фактически можно будет говорить о полном аншлюсе. Но Мгм. через 15 лет, как говорится в известной пословице, то ли ишак, то ли падишах. Да. Россиян такие сроки это уже где-то за гранью возможного. А вот и чтобы это не произошло прямо сейчас, желательно переговорить на Западе Лукашенко защищать не будет, соответственно, у него остается единственный защитник от Москвы, это Пекин. Так а зачем Лукашенко Китаю тогда? А Китаю, опять-таки, для диверсификации рисков. В конце концов, вполне может произойти ситуация, когда российский режим на какой-то сколлапсирует, и там, представьте себе, придет какой-то режим заинтересованный в налаживании отношений с Западом. Хотя считается, что вот автоматически это будет означать падение Беларуси, а это может не означать. Мгм. Например, такую страну, как Куба, находящуюся за 90 миль от Соединенных Штатов Америки. Она была тотально, кажется, зависима от СССР, но СССР где? А Куба до сих пор есть, и режим там сохранился, даже несмотря на смерть вождя. Ну а пане Максиму, а как же фактор, немаловажный фактор, я бы сказала, основной фактор народа, белорусского и того же российского, 140-миллионное население. Невозможен ли все-таки какой-то бунт
какая-то революция, какое-то изменение, или настолько это общество, это население оболванено российской пропагандой, что, в принципе, какого-либо там восстания, я не знаю, дворцового переворота, революции и так далее невозможно. Это если мы говорим про российский народ. А что касается еще белорусского народа, который вот совсем недавно еще выходил на митинги против Александра Лукашенко, у которых какая-никакая есть все-таки оппозиция, хоть и за пределами Беларуси. По поводу белорусского народа. Самым надежным защитником, по сути, Лукашенко была возможность вторжения россиян. То есть, по сути, те белорусы, которые протестовали против Лукашенко, они понимали, что вот если они перейдут какой-то грань, и Лукашенко обратится к россиянам, то они получат вместо Лукашенко россиян. Мгм. Теми же последствиями, даже, возможно, намного худшими. Сможет ли Лукашенко удержаться после падения, после гипотетического падения режима Путина и, скажем так, какой-то турбулентности в России? Это, конечно, не факт, но сказать, что история, к сожалению, не детерминистична. Сказать, что вот если А, то будет Б, нет. То есть он может удержаться, может нет. По поводу российского народа, извините, по поводу российского народа, то тут ответ такой. Пока российский народ готов в силу влияния российской пропаганды, в силу общих культурных установок, он считает, что имеет смысл бороться за великую Россию. Скорее, я верю в революцию в результате военного поражения, как обычно это бывало в России. Если мы посмотрим, революция 1905 года, революция 1917 года, это революция в результате военных поражений. Но революцию ради каких-то абстрактных идеалов, что вот выйдет российское общество и скажет, нет, так жить нельзя, мы хотим жить иначе, я в нее не верю. Мгм. И в перспективе... Прообраз такой революции это были так называемые события на Болотном в далеком 2011 году. Да. И после того, как эти события заглохли, то те люди, которые хотели строить Россию лучшую, они или смирились, или уехали. Так а в таком случае, как возможна победа Украины в этой войне? То есть можем ли мы говорить о том, что падение путинского режима и уничтожение самого Путина, его там какая-то смерть и так далее, это вот уже полный конец этой войне? То есть пока существует путинский режим, война будет продолжаться. Мы можем так говорить или нет? Честно говоря, опять-таки, я всегда стараюсь избегать штампов. Война может закончиться и при путинском режиме, в том случае, если украинская армия разгромит российские силы на территории Украины и выйдет на границе и на этом остановится. При этом режим Путина может уцелеть. Вспомните Саддама Хусейна, который проиграл войну в Кувейте, у которого после этого народное восстание и сидел, пока его не сбросили, опять-таки, насильственным путем американцы. Но, с другой стороны, может быть и наследник режима Путина, который продолжает войну. К сожалению, ситуации могут быть разные, но ключевой момент такой. Победа над российской армией создает очень хорошие шансы в завершении войны. И по поводу, вот продолжая тему переговоров, совсем недавно канцлер Германии Олаф Шольц сделал очередное заявление, и он сказал, что президент России Владимир Путин не готов вести переговоры о справедливом мире. Об этом он заявил в четверг во время выступления в Бундестаге. Цитирую: «Готов ли вообще Путин к переговорам о возвращении этих принципов и справедливого мира? На данный момент ничто не указывает на это», считает канцлер Германии. Путин скорее полагается на угрожающие жесты, такие как приостановление действия ядерного договора с Соединенными Штатами, добавил Олаф Шольц. То есть, очевидно, как и говорят многие представители западного истеблишмента, Путин не готов к переговорам.
он не хочет эти переговоры и, вероятнее всего, будет идти до конца, вплоть до возможного применения ядерного оружия. Ну и я здесь задам, наверное, вопрос, с которым задаются в последнее время очень часто журналисты, политики и так далее. Применит ли Путин ядерное оружие, есть ли такая вероятность, на ваш взгляд? Я бы не стал полностью исключать такой вероятности, но она крайне низка и связана скорее с какими-то неожиданностями, неожиданными поворотами. Если бы Путин хотел применить ядерное оружие, он бы его уже применил в марте прошлого года, когда Так. действительно когда можно было напугать Запад. Применять его сейчас ради чего? Защиты даже защиты Крыма. Ну, Э, как многие говорят, ни вашим, ни нашим. То есть тот момент, когда Путин будет понимать, что все, война проиграна, король-то голый, и ничего не останется, кроме как вот использовать последний козырь, который есть у него в рукаве. Что я хочу сказать? Эм, э, Этот последний код, поскольку, как мы уже сказали, может быть, возможно выживание режима после проигранной войны, Мгм. выживание режима после развязанной ядерной войны невозможно. Ну и плюс, как говорят многие, и, кстати, это было отмечено во время освобождения Херсона, да, сразу после того, как Россия якобы присоединила их в свой состав, и Украина деоккупировала эти области, и правый берег Херсонской области, стало понятно, что нет, в принципе, понятия «красная линия», «красная черта», и если уж они говорили о том, что любое нападение на территорию Российской Федерации может задействовать там военную доктрину России о возможности применения ядерного оружия. Здесь деоккупированы территории, которые недавно они объявили своими, и никто ничего по этому поводу не говорил. И то же самое, я так понимаю, касается и временно оккупированного полуострова Крым, о котором, кстати, говорили до широкомасштабного вторжения, что деоккупация Крыма будет осуществляться, что, в принципе, прописано в стратегии о деоккупации Крыма, политико-дипломатическим путем. Однако совсем недавно секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов заявил о том, что будут рассмотрены приоритеты стратегии деоккупации Крыма. Правда, очередность этих приоритетов политика, дипломатический, военный путь деоккупации он все-таки не озвучил, но мне кажется, многие все поняли. А как вы считаете, вот стратегия деоккупации Крыма и возможная деоккупация Крыма, каким образом может быть осуществлена? Это зависит от ситуации на поле боя. Если не удастся нанести поражение Российской Федерации, это возможно, и без войска Российской Федерации. Но не надо недооценивать сложность этой задачи, потому что в данный момент Российская Федерация, несмотря на все западные поставки нам оружия, имеет значительное количество и людских резервов, и вооружений, и провести такую операцию, разбить и войти в Крым, условно говоря, на БТРах и танках, это достаточно сложно. Мгм. Так что я бы не стал исключать, что все-таки в результате Крым будет освобожден именно дипломатическим путем, но без победы на поле боя такое дипломатическое освобождение будет практически невозможно. Но победа ведь на поле боя также зависит от поставок нам вооружения со стороны наших западных партнеров. Как вы сейчас оцениваете эту поддержку, эту помощь, которая к нам приходит? Она достаточно, на ваш взгляд? К сожалению, у нас война такого масштаба, что никакая помощь, имею в виду, никакая реальная помощь не может быть достаточной. То есть понятно, что без этой помощи нам бы было намного тяжелее, и боюсь, что линия фронта пролегала отнюдь не там, где она пролегает сейчас. Но, тем не менее, эта помощь недостаточно значительна для того, чтобы легко говорить о победе военным путем над Россией. То есть, да, это, скажем, как всегда, полупустой стакан. С одной стороны, это не слишком большая военная, это не является там какими-то смешными поставками, это очень серьезные поставки, это очень большие ресурсы, выделяемые нашими союзниками, но с другой стороны, они часто недостаточно, часто запаздывают.
потому Мгм. что все имеет свою цену. Да, мы получили то оружие, если бы мы его получили раньше, у нас бы выжило больше наших бойцов с опытом. Сейчас мы должны учить новых бойцов, потому что оружие пришло слишком поздно для того, чтобы помочь. Э, я не обвиняю в данном случае Запад, потому что при всем при том напали не на них. Да, они крайне заинтересованы, но они помогают. И понятно, что этот темп помощи, мы не можем сказать, что дайте нам все, потому что мы вот такие вот мы красивые. Но понятно, что эта помощь имеет свои пределы и свою границу эффективности. Мгм. Ну, мы видим, что, конечно, мы благодарны всем странам, которые поддерживают и помогают Украине военно-техническими ресурсами, экономическими, политическими, дипломатическими и так далее, но тем не менее в авангарде этой помощи сегодня стоят Соединенные Штаты Америки и Великобритания, а дальше по списку. Вот как вы видите стратегию США и Британии по помощи Украине? Они рассчитывают на быструю победу или на долгосрочную? Ну, честно говоря, есть такое понятие, что самая большая помощь рассчитывается не то, сколько как она показывает, а какая часть. То есть, если так посмотреть, то самую большую помощь нам оказывают наши союзники в Балтии и в Польше, потому что для них Мгм. это большая часть того, чего они дают, и больше для безопасности, чем для Соединенных Штатов и для Британии. Но вы правы, что благодаря и поддержке США, именно благодаря поддержке США и Британии они ведущую роль в нашем выживании, по сути, как государства. Но я так понимаю, что они пытаются, они ищут баланс. То есть, с одной стороны, они пытаются не допустить поражения Украины, с другой стороны, и объемы этой помощи, и то есть понятие, что невозможно рассчитать, что условно дай 50 танков, и Украина победит, а Мгм. дай 30, и она будет долго тянуть. То есть они тоже ищут возможности. Не надо забывать, что это очень большие объемы, и это большие даже для таких богатых государств, у которых есть куча других проблем. То есть я не могу сказать, что есть у них четкая стратегия, но, по крайней мере, пока, насколько я понимаю, они поддерживают наступательную операцию Украины и хотят, чтобы Украина в этой наступательной операции достигла успеха. Но, с другой Мгм. стороны, надо отдавать себе отчет, что эта наступательная операция не приведет к полному освобождению территории Украины. Почему? Ну, просто по объему этой территории, которую надо освободить, и по объему тех ресурсов, которые на это надо тратить, ну, я не думаю, что кроме каких-то катастрофических событий в Российской Федерации такое возможно. Ну, глава ГУРМО Кирилл Буданов говорил о том, что к концу этого года у нас есть все шансы выйти на границы 1991 года. Возможно, он что-то знает. Но остается надеяться. Действительно, будем надеяться на это. И продолжая вот вопрос поддержки наших западных партнеров, помимо военно-технической помощи, речь идет также о санкционном давлении, экономическом давлении на Россию. Мы видим, как увеличиваются списки тех, против кого вводятся санкции, тех компаний российских, против которых также вводятся санкции. Как вы думаете, вот на что все-таки рассчитаны и ориентированы эти санкции? Насколько они влияют на экономику РФ, на ее возможности, на ее ресурсы? То есть что мы ожидаем по результатам этих санкций? В принципе, эти санкции значительно влияют на способности Российской Федерации финансировать войну. Но мы должны отдавать себе отчет, пока ни один режим в мире не пал под давлением санкций. Мгм. То есть это одно из. То есть нужны и санкции, и военная победа Украины. Это идет вместе для победы. Самих по себе санкций, в принципе, недостаточно.
Потому что, ну, как бы того мы ни хотели, российская экономика имеет определенный запас прочности, она деградирует, значит, эти санкции подрывают ее перспективы, но нам нужны, по большому счету, нам нужна не ослабленная Россия когда-то в далеком будущем, а законченная война. Мгм. В смысле завершения войны эти санкции, конечно, ее приближают, это необходимое условие, но недостаточное. Ну, то есть это комплексная поддержка должна быть Конечно, со всех. это комплексная поддержка, потому что э, э, собственно, ни на поле боя, не только на поле боя, не только санкции, не только политический диалог, ничто это не работает, это работает всегда в связке. То есть, если у нас есть, если инструменты, у нас есть полный набор инструментов, мы можем рассчитывать на какой-то результат. Если у Мгм. нас только часть инструментов, то результат тоже будет частичным. Ну и последнее, пане Максиме, что я у вас хотела спросить. Я этот вопрос очень часто задаю экспертам, аналитикам, политикам, которые включаются в наш эфир. Мне правда очень интересно. Вот закончится война, мы выйдем с нее победителями, в чем у меня нет абсолютно никаких сомнений. Выйдем на границы 1991 года, но от этого ведь наше географическое положение не изменится. То есть на границ мы будем иметь тысячи границ с вот, Российской Федерацией. Ну или, возможно, на тот момент будет какой-то демонтаж Российской Федерации, может, не будет ее вот в таком формате, в котором она есть сегодня. Но все же, как вы видите наше будущее рядом вот с таким соседом? То есть мы строим там, условно говоря, какую-то стену физическую, реальную, или, возможно, реально проводим там все демаркационные линии, там проводим стену, строим стену с РФ и живем себе дальше, и вообще не лезем то, что они там делают, то, что у них там происходит или не происходит, нас абсолютно не волнует. Мы там занимаемся демократизацией нашего государства, интегрируемся в Европейский Союз, Североатлантический альянс и так далее. Или что, или как это происходит? То есть есть ли угроза, что будет всегда сохраняться некая угроза со стороны нашего северного соседа? Как вы вообще видите наши будущие перспективы существования в той географии, в которой мы находимся? Я должен с вами согласиться. Факты агрессии никуда не денется, и ситуация, когда, условно говоря, в России придет тот такой режим, который действительно сделает Россию безопасной для мира, как, условно говоря, США не боится, и Канада или Мексика не боятся, что США в них вторгнутся, хотя США намного сильнее. Мгм. Это единственный вариант, когда Россия станет безопасной. Это крайне маловероятный сценарий, и мы должны готовиться к тому, что завершение этой войны не несет, скажем так, полной безопасности, чего-либо еще. Нам нужно работать на получение гарантий безопасности, желательно на вступление в НАТО и, конечно, интеграция в Европейский Союз. То есть противостояние в России в режиме один на один, даже если там произойдет какие-то, условно говоря, негативные для нее события, все равно это будет очень тяжелое задание и мешающее нашему развитию. Или мы становимся действительно реальной частью Запада, или мы остаемся вот на такой вечной границе, угрожающей безопасности и поэтому ведящей к экономическому развитию. Дякую вам дуже, пане Максиме. Чохсагуну, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Максим Паламарчук, керівник Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Корошкенджа.